Человек – существо ищущее, думающее и постоянно находящееся в поисках счастья. Вот вроде бы все хорошо. Семья, дети. А вдруг нахлынет беспричинная тоска, и ты опять мечешься, ищешь, зачастую и сам не знаешь, что. Человеку нужен душевный покой, чтобы все по полочкам, да правильно. Как оно правильно? Вот и мы, продолжая поиски, едем к другу, духовнику и наставнику. Вдруг, поговорив по душам, послушав мудрого священника, мы поймем, что же такое умиротворение и счастье. Добрый вечер, дорогие друзья. Продолжим наши беседы у камина, душевные посиделки, и будем говорить о том, что для нас является самым главным в этой жизни. Первую передачу, помнится, я начал с таких слов, с таких стихов. «Зачем бранить погоду так и нервничать, что дождик за окошком моросит? Не лучше ли нам сесть и посумерничать, как испокон ведется на Руси?» Вот и накликал, наверное, такую погоду, что вот он так и моросит. И дождик. Нам хочется зимы, нам хочется какой-то конкретной погоды. Кончается январь. Немножко вот сейчас подморозило, выпал снег, но говорят синоптики, что опять все растает. Мы понимаем, что что-то меняется в этой жизни. И, конечно же, понимаем, без очень переживательной девочки из Швеции, что все дело в нас, что от человека зависит окружающий мир и природа. И вот у меня в руках Библия, Священное Писание. Я хочу прочитать из Нового Завета, из Откровения Иоанна Богослова, которое больше известно как Апокалипсис. Давайте послушаем. «И ангелу Ладикийской церкви напиши: так говорит Аминь, свидетель верный, истинный, начало создания Божия. Знаю твои дела, ты не холоден, не горяч. О, если бы ты был холоден или горяч! Но как ты тепл, а не горяч и не холоден, то извергну тебя из уст моих. Ибо ты говоришь: я богат, разбогател, и ни в чем не имею нужды, а не знаешь, что ты несчастен и жалок, и нищ, и слеп, и наг». Не о нас ли с вами сегодняшних эти слова? Вот эти слова послания к Ладикийской церкви, помнится, они очень взволновали главного героя романа Федора Михайловича Достоевского «Бесы» Николая Ставрогина. Как холоден или горяч? А жизнь действительно говорит «да». Иногда гонители церкви, атеисты, безбожники становятся верующими людьми, как апостол Павел, будучи Савлом, искренне гнал христианскую церковь и стал первоверховным апостолом. Господь легко минус переводит в плюс, но трудно что-то сделать с тем, что близко к нулю. И вот наше с вами состояние, духовное прежде всего состояние, оно вот именно близко к нулю. Январь, -5, -6. А помнится, года 2 тому назад, 1 июня, смотрю на градусник, +6.
И ни лета, и ни зимы, действительно, ни холодны, ни горячи, теплохладны. Вот прошел праздник Богоявления. Сколько народу было в церкви? Очередь нескончаемая. Зачем шли люди? К Богу? За водой. Огромнейшая очередь с бидонами к воде. В храме так, теплохладно. Зайдут, несколько человек свечки поставят. Дело не в том, что нам не хватает прихожан, что мы переживаем, что не будет дохода в церкви. Не переживайте. Церковь не останется пустой. И не о доходе переживает священник. Мы переживаем за наши сердца, за то, что с нами происходит духовно. А духовно мы сами, как я уже сказал, близки к нулю. Вот поэтому я вас и приглашаю к камину немножко согреться. Так, немножко поговорить о том, что близко нам всем. И что-то мне вспомнился вот такой момент. Была такая замечательная актриса, звезда Голливуда. Взрослое поколение помнит ее. Молодежь, конечно, ничего не знает. Марлен Дитрих. Легендарнейшая личность. Она сбежала из нацистской Германии. Вот, поселилась в Америке. Как я сказал, уже стала звездой Голливуда. И однажды она узнала о том, что в том же городе, где она находится, советский писатель появился, приехал, Константин Паустовский. Она очень захотела его увидеть. И вы знаете, что сделала эта женщина, легендарнейшая, за которой ходили толпы поклонников? Увидев Константина Паустовского, она со слезами на глазах встала перед ним на колени и поцеловала его руку. И знаете за что? За рассказ, который называется «Телеграмма». Вот сейчас я кусочек из этого рассказа вам прочитаю. Ночи были уже долгие, тяжелые, как бессонница. Рассвет все больше медлил, все запаздывал, и нехотя сочился в немытые окна, где между рам еще с прошлого года лежали поверх ваты какие-то желтые, осенние, а теперь и слевшие черные листья. Настя, дочь Катерины Петровны, и единственный родной человек, жила далеко, в Ленинграде. Последний раз она приезжала 3 года назад. Катерина Петровна знала, что Насте теперь не до нее, старухи. У них, у молодых, свои дела, свои непонятные интересы, свое счастье. Лучше не мешать. Поэтому Катерина Петровна очень редко писала Насте. Но думала о ней все дни, сидя на краешке продавленного дивана, так тихо, что мышь, обманутая тишиной, выбегала из-за печки, становилась на задние лапки и долго, поводя носом, нюхала застоявшийся воздух. Катерина Петровна, как и мама Марлен Дитрих, была никому не нужным человеком. Она доживала свой век в одиночестве, забытая единственным родным человеком. Когда дочка вспомнила о матери, было уже поздно. Она получила телеграмму о том, что мать умирает, примчалась, конечно, в это село, где жила ее мать, но приехала уже только на свежую могилку. И вот наша теплохладность приводит к тому, что нашего тепла
нашей любви не хватает самым близким людям, кто нуждается в нашей заботе, в нашем внимании. Мы знаем, что одним из признаков последних времен является то, что в мире оскудеет любовь. И вот она оскудевает, остывает наше сердце. И давайте подумаем о тех людях, кто еще жив, кто нуждается в нашем тепле. Не надо любить весь мир. Это, кстати, очень просто и легко любить весь мир. Очень тяжело любить конкретного человека. Знаете, это всегда хлопотно. Я вот тоже когда-то в свое время бегал, суетился, занимался церковными делами. А там, на Чкаловском, на 4-м этаже, у окна, стоял мой отец, всматриваясь в вечерние сумерки, как это Екатерина Петровна, слушая звук каждой проезжающей машины, настораживался. Может быть, это Андрюша приехал. И вот сейчас я понимаю, что важнее всех этих дел нужно было действительно чаще просто навещать отца, пока он был жив, маму. Сейчас они вот рядышком, вот здесь, на кладбище Васькова, 5 минут дойти. Конечно, молюсь, навещаю могилы, но с горьким опытом хочу сказать, давайте, пока мы живы, тепло своей души отдавать людям, которые в нем, пока они живы, нуждаются.